По вечерам над ресторанами горячий воздух дико глух, и правит окриками пьяными вечерний и тлетворный дух. Вдали, над пылью переулочной, над скукой загородных дач, чуть золотится крендель булочный, и детский раздается плач. Над озером скрипят уключины, и раздается женский визг. А в небе ко всему приучены бесформенно кривится диск. И каждый вечер друг единственный в моем стакане отражен, и влагой девкой, и таинственной, как я, пленен и оглушен. А рядом у соседних столиков лакеи сонные торчат, и пьяницы с глазами кроликов «Инвина Веритас!» кричат. Но каждый вечер час назначен, и это только снится мне девичий стан, шелками схваченный, туманно движется в окне, и медленно, пройдя меж пьяными, всегда без спутников, одна, дыша духами и туманами, она садится у окна и верит древними поверьями, ее упругие шелка и шляпа с траурными перьями, и в кольцах узкая рука. Глухие тайны мне поручены, мне чье-то сердце вручено, и всей души моей излучины пронзило терпкое вино. В моей душе лежит сокровище, и ключ поручен только мне. Ты прав, пьяное чудовище, я знаю, истина в вине.